Почему в театре нельзя свистеть? Он считается плохой приметой в театре. И это не магия про отпугивание зрителей, там что-то еще, это просто техника безопасности. В середине 17 века на сцену вышли моряки, и только они умели управлять летающими декорациями, канатами, а так как на корабле обычно подавали сигналы свистом, то это перенесли на сцену. 1 свист подняли декорацию, 2 свиста опустили декорацию, 3 свиста бежим. Именно поэтому монтировщики-моряки просили артистов не свистеть на сцене, дабы не опустить на них декорацию, чтобы артист не стал исходящим реквизитом. Так что в следующий раз, если захочешь свистнуть в театре, подумай о летающих декорациях. Не свисти, лучше аплодируй. Подпишись, мы говорим о театре.